В минувшую субботу был подведен итог горнолыжного соревновательного сезона. Итоги, но уже предсоревновательные, подводили и футболисты. Сибиряк вернулся с выездных сборов. Подробности далее в новостях спорта. На горе Пехтовая в субботу посетителей было больше обычного. В этот солнечный день здесь прошло официальное закрытие соревновательного сезона. Итоги прошедшей зимы подводили лыжники и сноубордисты, хотя непосредственно спортивные итоги пока приоритет все-таки лыжников. На их счету куда больше официальных соревнований. Горнолыжный сезон в этом году вообще выдался на редкость удачным. Помешать успехам не смогла даже исключительно морозное начало зимы. Стоит напомнить, что на старт сезона вышли только самые преданные поклонники спорта. Мороз нес коррективы и в тренировочной, и соревновательной графике. Тем не менее, на счету немало успешных выступлений. В списке Кубок-губернатора, прошедших в Байкальске, чемпионат России среди любителей в Красноярске, первенство Иркутской области, первенство Сибири и Дальнего Востока. Практически везде брачанам удалось войти в число призеров. Кроме того, на самой горе Пехтовой в три этапа прошли соревнования на Кубок города. В них участвовали и лыжники, и сноубордисты-любители. У организаторов далеко идущие цели не просто соревнования, а отбор лучших и создание команды по сноуборду, которая официально будет представлять Братск на различных первенствах. Сейчас э, с любителями сноуборда э, у нас проведены ряд встреч, и в следующий сезон уже будет подготовка, и мы входим в следующий сезон в специальные тренировки, и сноубордисты также будут участвовать э, в соревнованиях. различного уровня. Но пока команда формируется, сноубордисты отметили окончание сезона на свой лад. Закрытие обозначили шикарным конкурсом. Участники не только принесли с собой борды для катания, но и нарядились в собственноручно созданные костюмы, в основном героев комиксов. А затем устроили флешмоб, массовый спуск с горы, где можно было увидеть толпе таких персонажей, как Супермен, Джокер или Джек Воробей. Этот костюм, кстати, был признан лучшим. А в завершение программы организовали горнолужу. Большая яма у основания трассы заполняется водой, а задача спускающегося с горы проехать по воде, аки посуху. Словом, скучным закрытие сезона не назовешь. Можно лишь дополнить. Закончить только соревновательный период а вот кататься еще какое-то время будет можно все зависит от погоды но сезон продолжается и мы будем кататься ну пока позволяет склон практически не растает снег но как вы видите снег еще есть кататься можно прекрасно гора очень хорошо подготовлена склон трасса подъемник вот. так что приезжайте мы рады вас видеть Команда «Сибиряк» возвратилась с выездных сборов и уже приступила к тренировкам. Итоги поездки сегодня на пресс-конференции подвели представители команды и тренерского штаба клуба. Основные вопросы, конечно, касались того, что поменяется в тактике команды по результатам смотра игроков. Тренер ставили задачу перестроиться с учетом ухода из команды двух защитников. Однако в процесс мешались травмы игроков. Сборы были довольно продолжительные. Мы специально пошли в этом году на продление сборов в плане того, чтобы выступить э -э по удачному. Если первые два матча, первые два матча мы сыграли относительно тот состав, который наигрывался и который должен выступать в чемпионате России, то в последующем воле не пришли делать перестановки. По большому счету объем работы тех, кто стал за строю, выполнили. Полностью. Первые два матча действительно стали выигрышными, но череда побед прервалась, когда в лазарете оказалось несколько игроков, в том числе и Кулигин, который должен был укрепить ослабленную опорную зону. Положение осложняется тем, что борьбу в чемпионате сибиряк откроет продолжительной и сложной выездной серии, и проблему придется решать на ходу. По словам Евгения Харланова, сегодня большинство игроков уже вернулось в строй, а вот с Козлова и Сабанова нужно снять часть нагрузки и дать восстановиться. Конечно, резервы есть. Поэтому и наигрывали других, смотрели, но опять же такой ясной картины пока еще нет. Но сезон покажет, потому что я так думаю, что там немножко другие игры, немножко другое отношение Сейчас я с доктором общался, у нас каждый день, каждый день он отчитывается и говорит о состоянии здоровья, травмирует то есть два человека, и Евгримов, и Кулигин, не работают в общей группе. То есть уже все, с ними с травмами закончено. Остался у нас один, стоял Сабан, и рецидив старые травмы, Козлов, я еще раз говорю, у того просто время. Отдельно вопрос финансирования клуба. Деньги на окончание сезона выделены из городского бюджета. Но вот в отношении следующего сезона вопрос пока не решен. С 19 числа у нас профессиональная футбольная лига проводит аттестацию футбольных клуба второго дивизиона. То есть у нас 19 апреля наша дата, мы подаем документы на следующий сезон. Документы все, кроме одной, справки о финансировании на будущий год. Сегодня официальные письма уже в администрацию отправлены, то есть ожидаем апрель, ну самый крайний срок это мая месяца, заседание городской Думы. Но вопрос о следующем сезоне пока, несмотря на всю важность, на втором плане. На первом окончании сезона. Первая игра пройдет на выезде в следующий понедельник. До ближайшего матча на своем поле около месяца. Он пройдет 9 мая. Будем надеяться, что День Победы принесет победу и нашей команде. Михаил Горбунов, Владислав Гусев, Николай Гористович. Программа «Факт».